значит, указ читать будут. Эй, вот оно, воеводство старинное. Тишь да гладь, да Божья благодать. Жили-были, не тужили, мед да пиво пили. Случилась эта история лет так 100 тому назад. Нет, 1000. Нет, где-то посередке, точнее не упомню. Повадился к нам дьяк московский, тайного приказа, по весне был и опять пожаловал. И мне, скомороху воеводскому, его развлекать. А что, мне не привыкать! Что за девка? Огонь! Слушайте указ самого царя! Я, дьяк тайного приказа Юрий Токмаков и боярин московский Сапун Тюфякин, посланы к вашему воеводе Охлябину для выбора царской невесты. Посему всем, у кого есть девки в дочерях, падчерицы тоже, всех девок предоставить на смотрины. А ежели кто девку утаит, тому в опале быть великой. Да, а девки здесь есть красотою лепы. Особливо одна в воеводском саду гуляет. Служба-то службой, а мы, добрые молодцы, погулять всегда рады. А пойду-ка я еще разок взгляну на эту девку, хоть одним глазком. Thank you.
смотри, самую-то просмеют. Ну, а чего ж мне не смеяться-то, батюшка? Ах, не ко времени, не ко времени сейчас. Он, незнамые люди, за Чистаковым хоронятся. Того и гляди, боярин московский, пожалуй, дворня от рук опять же отбилась. Ну, мне-то чего? Меня выбирать не станут. Я в царице не гожа. Это как это не гожа? Да ты же у меня и умница, и красавица, но... Скромница, послушница и тихоня. Ну, тихоня это да. Батюшка, а ты встречу-то боярину послал? Да твое ли это дело воеводские порядки узнавать? Ну скажи. Ой, так я тебя и послушал. Не надо, не слушай. Ну все же, ну скажи. Да послал, послал. На переезд, а у околицы купцы с хлебом, солью стоят, дожидаются. Ой, вот надо оно тебе. Батюшка, а ну как не приедет нынче боярин, что делать? Да ночь простоят. Вот твое ли это дело? Вот посажу тебя в чулан. И сиди там с мухами. Ох, испугал. А у нас в чулане постела, гроши медовые. Мне там любо будет. Ох, и смелая ты у меня, дочка. Ох, и смелая. Ни к какому парню не угнаться. Батюшка, а ковер-то не постелен. А зачем ковер? Ну а как же, не ступать ведь белым боярским ножкам по сырой земле-то. А ведь я наказывал. Ты пойди, батюшка, распорядись, пусть постелят. Тимошка! Ванька! Куда вас черти занесли? Марфуша, а ты что за деревьями-то хоронишься? Ой, Данюшка! Там за Чистаковым оборотня увидала, пса черного, и пес этот по-совиному кричал. Ой, ну а ты б сказала, совушка, совушка, белокурая вдовушка, сгинь, пропади, к нам не лети. Страхов тебе нет, Дарья. Страшись греха, не страшись людей. Небось, слыхала ты про цареву невесту? Слыхала, слыхала. Пойдет теперь девичий переполох. Ой, пойдет, пойдет. Небось, хочется царицей стать, а? Ой, как хочется. А мне б не того хотелось. Чего? Меня полюбил милосердечный дружок. Ой, совестно мне тебя слушать. Я лучше к маменьке побегу. Дарюшка, Дарюшка. Ой. Угомонись пока! Ванька прибегал, сказывал, за Чистаковым опять нечистую силу заприметили! Я же говорила! Что вы все с этой нечистой силой-то заладили? Я лучше к маменьке побегу! Марфуша, ну ты постой, глянь, не видать ли кого? Ой, святители! Да, нянюшка, это не то! Ой, я лучше к маменьке побегу! Марфуша! Я знаю, кто там! О, кто? Да не только няньку с рук сбыть, я тебе все скажу. Нянюшка! А что ты? Ой, жарко! А что ты такое говоришь-то? Ой, принеси кваску! Да что ты корежишься-то, а? Да душ! Да полно, принесу! Вот оно, баловство! Ух, коза и газа! Ну, погоди, выйдешь замуж. Это ты у батюшки с матушкой,
накинула на голову Дуняшкин платок, как сейчас снянем. Ах, греховодница! Уж он ходил-ходил, уж он глядел-глядел, а я будто не вижу. Постой, я его и сюда заманю. Ой, пропадешь с тобой, грех-то какой! Ай! Ой, и до чего это нынче парни-то плутоватые пошли? Ну, сразу-то всего дознаются. Влезут на дерево, с дерева-то на забор, а с забора-то в сад. Не замолить мне это во всю жизнь. Только полезет. Ты испугайся, беги в сад, в беседку. Ой, их совсем снести этот забор от греха. Лезет, лезет! Ой, это мой, это смерть моя! Вот дальше ты к нему бежишь. Да так, так. Ты чё это, невежа, в чужой сад забрался? Обронил я вещицу одну драгоценную. Ох, какая невидаль. Да пущай ее пропадет. Сидит там, как курица на насесте, а я тут кричи надрываюсь. Так я зайду? Ну, зайди, зайди. А я погляжу, как тебе руки-то крутить будут. А вон людей скликну. А не скликнешь? А вот и скликну. А вот не скликнешь. Да вот и скликну. А вот не скликнешь. А вот и скликну, скликну. Ну вот и не скликнула. Осипла. С тобой притираешься. Откуда ты, камень самоцветный, такая взялась? А ты чей будешь? Из московских я купцов. Брешешь. Да не похож ты на купцов. Скорее на гуляку молодца. Разговор у нас пустой. Не верю я тебе. Вон тебе бот, а вон дорог. Скатертью дорога. Ну, хоть имя свое скажи. Я девушка сенная. В прислугах у барской дочки. Так я выкуплю тебя, чего бы ты не стоила. А денег не хватит. Найдутся деньги. Ой, давай тебя. Ой, калитка скрипнула, идет кто-то. Невежа! Тимоха! Тимоха, чертов сын, кубарем ко мне! Я здесь перед тобой, ты не перед тобой, только приказывай. Тимоха, гляди туда, кто там бежит. Да, ну, коли не кто-то баба. Ну, дурак, кто такая? Как звать? Ты хочешь в ее дом? А как же? Нам-то с комарохом всюду дорога, от пиздаун до порога. Да ты должен знать эту девку. Так как по лицу погляди. Погляди, шутова твоя голова. Да я-то погляжу, а ты давай, выволакивайся отсюда. Так давай погляди, да не подведите, можно все про нее разузнать. Из этого на глаза не кажи. Эка как защемила, да? Ну ж такая, Дуняшка, что ли? Да нет, сарафан не тот. Ай, муженек! Ай, сердечный дружок! Ну я тебе покажу, как за чужими бабами бегать. Баба моя, принеслась ты легкая. Стой, куда? Да не мути ты воду! Да дай ты мне свободу! Леший даст! Ну, мать! Красненько, лента красненько. Ой, дура я, дура набитая. На кого опостилась? Да с комароха замуж пошла. Ой, жизнь ты моя горемычная. Так где ж это видано? Ну что, с комарохи-то жена, да плохо жила. Муж за гусли, а жена за песни. И вместе в пляс. Ой, если б где-нибудь тебе ножи.
меня, Настасьюшка. Не пущу. Да пусти, Надь. Нет, не пущу. Да пусти ты, дуреха. Стой, Кудон! Стой, держите, наконец, стой! Через забор лез. С купчишкой связался, что за чистоколом прятался. И забыл все. Чини напрос, Марья Никитична. Ой, да где уж мне? Это ж мужнее дело. Ну, вели б его к воеводе. И без воеводы разберемся. Да в чем я провинился-то, матушка? Креста на тебе нет, Тимофей. Мы тебя кормили, поили, дарили, а ты что ж это, а? Помолчи, помолчи, я скажу. Это с каким это ты вором спутался? Порчу напускаете! Какая порча, матушка? Ты его насчет баб прощупай! Ты что же это задумал? Благодетелей своих извести за стеном захотел! Смилуйся, матушка Прасковья! Ты мне его совсем помнешь! Руки ноги оборвешь! Ты вели его легонько потрепать, чтоб жену любил! А ты чего это суешься не в свое дело? Пошла вон отсюда! Ой, дура я, баба! Тимоша, муженек, прости ты меня! Накликала дура баба! Вот раз хлебывай теперь! Ой, люди! Люди! Спасибо, боярыня, что от бабы ты меня избавила! Говори, кто тут был с тобой! Так, дьяк московский, тайного приказу! Господи! Помолчи, сейчас все вызнаем, но... Состоит при московском боярине, прибыл заранее! Ряженый купцом, чтоб никто свою детку перед смотринами не подкрасил. Стало быть, я про государевых невесты спрашивал. Тимошка! А? Тимошка, что же ты про Мартинку-то мою сказывал ли? Фу, да я, Марта, я пуще всех нахваливал. Молодец, Тимоня, молодец. Тимофей, а? Побойся Бога, но неужели ж Мартинка лучше нашей Дарьи? Матушка, да я... Дарюшку, да я ему выше леса нахвалю! Ну куда? Марки-то напротив Дарьи! А, да я и говорю, куда Дарья-то пронула, ну и Марки против... Тимоша, а дьяк? Дьяк-то где? А, поскакал боярина встречать? Стало быть, в этом дьяке главная сила таится. Надо этого дьяка ублажить. Ой, а у меня-то и перина не больно мягкая осталась. Ну, те, что получше, под боярина пошли. А ты у меня возьми. Для государева слуги всегда потеснюсь. У меня новенькая есть пушинка с пушинкой. Тимошка, иди ко мне домой, скажи ключнице Агафке, пусть даст тебе перину. Да побыстрее, Тимоша, я тебя награшу. Да лечу он за колом. У меня сейчас телега за углом. Супротив на сковороха не найти подвоха. Грозили гибелью, а жал с прибылью. Марфенька! Дарюшка! Маленькая! Дарюшка! Да, маленькая! Идем домой, готовиться будем. Прощай, боярыня Марья Никитична. Прощай, боярыня Прасковья. Дарюшка! Дарюшка! Она суговерная, покорная,
Матушка, иди, запрягай коней. Спасибо вам, родители мои, Богом данные, что меня не оставили. Послушная вашей родительской воле, куда скажете, туда и поеду. Батюшка, иди, прикажи, чтоб коней там седлали, ну же. Да ты чего за меня разговариваешь, да? Я что, в своем доме не хозяин? Ёй. Да как можно? Против воли царя! Да я вас сейчас... Ой, не бойся, не бойся! Ты не там свой городом на растерзании! Супротив меня? Вдвоем? Да я вас всех сейчас в бараний рог согну! Я проживем, закопаю! Забота. Вон, поскорей за ворота, потому царицей стать и неохота. Верно. Эй, я веселый сковород, я сойду один за трех, мне беда не горе, по колено море, помогу твоему горю. Вот, боярышня, все собрала. Ты что, не слыхала, что ли? Чего? Что, боярин, всех девок досматривай. Пропадешь, ну-ка скидывайте уже, боярышня. Ты куда? Да вы там на кухне распорядитесь,
чтоб побольше пирогов напекли, чай боярина угощать, не скотину какую кормить. Меду побольше, с медом и долото слопает. Все исполню, батюшка, все исполню. Ну, встречай, дворян. Милости просим, господа дворяне. Дворяне. А много ли тут настоящих дворян-то, а? Эх, деды их сидели, дослужились приказным сиденьем, да вотчин до почести и стали дворяне. Не то чтобы стародавним родом. Что и говорить, князь, что и говорить. А главное-то обидно, что кое-кто через девку-то свою высоким званием пролезть и может. Вот злость-то берет. Господи, спаси. Глаза б не глядели. Да ты про кого-то? Ну так про воевода. Про кого же еще? У него ведь девка. Первый товар. Ты сам посуди. Куда наши, супротив нее. Старуха вон воеводскую дарит, а всем глаза тычет. Скоро нас всех отсюда по мелом вымету. Во-во. А мы, трудовиты, на нас и не посмотрим. Я что думаю? Нужно пойти до боярина и наговорить ему про воеводовское лиходейство. Небось, тогда боярину зазорно будет брать-то девку царски-то хором. Ай, Борис Васильевич, ай, умник-то, а! Надо бы еще пойти к князю Кукину, да нашептать ему в уши. Он уж всем раззвонит, трепло-то известное. Как все вместе начнем воеводе бока мять, боярин тогда на его дали и не взглянет. Ладно, шепнем. Не что и Кузькину намекнуть-то? Можно, только глуп. Господи, прости, не напортил бы. Добро пожаловать, господа дворяне. Московский боярин сейчас будут. Господа бояре и дворяне, боярин Сапун Тюфякин изволит сюда пожаловать.
хренком приправляли? Конечно, приправляли. Нечто можно без хренка. Мало. Он на отрыжку не даешь. Это отрыжка, ель-то что? Что? Ель-то душа с Богом разговаривает. Ну, хватит пробовать. Стой! Я ж сказал! Хватит пробовать, пора и спить. Ну, хорош, папа, подшибает носок. Ну, привезли девок. Привезли, государь. Яш, распорядись. Всех девок доставить на воеводский двор. Завтра. Завтра смотреть их будешь. Все слышали, что я сказал? Все, государь. Бояре! Стонет, бояре, стойте. А у Марфинки-то мои страх. Говорит, как повезут на меня в Москву. Ну, да может, еще и не повезут на Москву. А кого повезут? Ну, синие только за глаза, что ли? Да где ты косые глаза-то увидела? Где? Да что там хорошо просил? А ну-ка, циц! Отпущай нас, государь боярин, и рассудит. Да и кто-то! Государь боярин, мы к тебе с челобитной пришли. Обрати нас от воеводы. Да вы что, с цепи сорвались, что ли? Все терпим, пора этому конец положить. Житья от него никакого. Только в мыслях умеет, как себя обогатить. Че? У него мельница имеется на воеводской реке. И знахарь там, а он с ней с чистью разговаривает. Так а воевода-то его и прикрывает. А Ванька, подручный мельника, с моего огорода репу ворует. И у меня ворует. Государь боярин, прикажи им не врать, а? А вот Тимошка Скоморохов, все, что не творит, и вот ему вот все с рук сходит. Целыми днями на балалайке бричит. Песня орет, да и еще раз устраивает. Тьфу! Пустите меня! Все, давайте идите. Слова твои, видать, убивают кого-то. Да не пущать! Пущать! Смилуйся, боярин! Чего тебе надо? Прикажи мужу моему злодею жить со мной в любви и согласии! Прикажи кормили! Какой еще муж? Очумела! Да Тимошка! Скоморох! Прячется он от меня! А где ж он прячется? Да там, под нём коронится! Доставить сюда Скомороха! А чего он, по-твоему, прячется-то? От того, что баба в Воздвиженский монастырь ездил! Государь боярин, да прикажи ей не врать, а! Баба, не ври! Тимоха! Конечно, нагрузился. Что это ты, братец, на ногах не стоишь? Да хворый лежал. Был тут один купец, заезжий молодец. Принудил меня в сад лезть через забор. Вот меня всего и пообломало. Да, что это за воровские дела такие творятся? Тащить этого купца суды на расправу. Погоди, боярин, это тебе неуместно. Вот и я говорю, что тащить этого купца суды на расправу неуместно. Да из Тимошки вора надо всю правду выбить. А что это вы не в свой ряд-то затесались, а? Здесь-то вон и побольше вас будут. А вот это так. А что это вы все так громко все разговаривать стали? Я здесь главный. Мне самому не спрашивать. Перед тобой, боярин, я ничего не удаю. А к этим попади в лапы, они ж сперва язык вырвут, а потом слово молвить заставят. А твоя-то речь боярская, медовая.
всю хворь снимает. Здорово стал. Да сразу же, а то посмаялся. Боярин, ты его одев, как только спроси. Он тебя об любовь на 300 верст кругом скажет. Я? Так он пройду, а когда пригодится. Пущай все про девок сказывает. Довелось Кулику переплыть реку. Так ему теперь и море по колено. Неужто князь за свою Устинью затрясся, а? Так он боярин-то и сам видит, какая сорока кривобока, а какая ворона красавица. Боярин, да ты не слушай его! Он ни собрал, ни словечко не вымолвит. Ну, неужто, князь, и тебе в царевой тесте захотелось, а? Выбор-то у него велик. У него 4 девки. Крышу проросли! Первая это Дуня, кривая колдунья. Вторая Анфиса, горбата, да лыса. А третья Лукерия, кожа, кости, да перья. Четвертая Клаша, вся в папашу. Заика Христоблаженная. А у князя Кричцева приданное. Да боярин, прикажи ему глотку заткнуть-то. Давай, давай, что за приданное-то? О, знатное. 7 дворов крестьянских, а в них 5 человек с четвертью. 4 в бега, 3 в бега. А последнюю никак не найти. А я его не допущаю, а! Не допущай, ты боярин! Пущай, ты лёд! А мне это забава! Настасья прислушивается.
Отшла бы ты отсюда, ведьма, да на лысу гору! Шла бы тебе, пушинки не останется! Афанасьич, а что ты с моей периной сделал? Я этого так не оставлю. А ну, цыц! А ты не цыцкай, не оставлю этого так, расцыцкались. Боярыня Прасковья, да то перина ли теперь? Погибель же ж наша пришла. Вот тоже новость. Как это? Поедет я в монастырь, а там Дарьюшка наша. Отсмотри, хоронит. Господи, грех-то какой. Ой, как бы нам этого дьяка удержать? И то верно. Попадется Дарья, дьяку на глаза, но спаси, Господи, на смотрины поставит. Боярыня Прасковья, похлопочи, помоги. Похлопочу, милая, похлопочу. Ступай с Богом, ступай. Похлопочу. Что ж делать, что ж делать? Эй, дьяк! Чего тебе? А чего это ты в Астрижевский монастырь поедешь? Чего ты там не видал? Так а куда, по-твоему, ехать? Куда ехать? К Агафону, знахарю, на мельницу. Он чародей, по всей земле все видит. И под землей на 100 сожжений. А вот ежели у тебя что в мыслях есть, вот к ночи поезжай. Ну, спасибо, боярыня, а не обманешь. О, да какая мне корысть-то. А порог я тебе вот что, вернешься от Агафона и мне службу сослужишь. Ну, быть по-твоему. Так к полуночи не забудь. Не забуду. Эй, стража! Мы здесь. Сторожите сковороха, чтобы никуда не убежал. И до моего возвращения сторожить Глеб Канатрика. Все исполнено, государь. Стой! Куда? Ты что, Тимош? Не велен опускать. Как не велен, а? А кто не велел? Так дьяк Московский. Эх вы, дубины стаеросовы. Ну кто ж по-вашему-то выше? Я. Он? Да нет. Дьяк или боярин. Я вот ему пожалуюсь. Он вам мигом салазки так затылку позагибает. Что делать? Нам-то приказано. Ну, раз приказано, я и сам никуда не пойду. Фу. Эй, видали, какой я честил боярина? Видали. А? Видали. На Москву меня повезет. Самому государю. А чем ты тут так боярину долго дел? Песни. Да-да, брат, песнями. Я ж ему песни пою, а он их страсть как любит, как услышит. Такое с ним делается. Проси тогда, что хочешь. Ни в чем не откажет. А мы петь-то не умеем. Ну, а я-то что? О, Тимошка, а ты научи нас петь. Будем боярину песни петь. Глядишь, у старшины выбьемся. Ну, не знаю. Научи. Научи. Ну, ладно. Давай, становись, а ребят. Так. Папа была собака в сторожах жила. У папа была собака в сторожах. Не-не-не. У папа была собака в сторожах жила. У папа была собака в сторожах жила. Еще раз. У папа была собака в сторожах жила. Против шерсти родить, да?
же, ты же боярину. Ну и что ж ты боярин? А боярин тоже человек, а я ему спать не даю. Ну и сторонка пропади, а да пропадом. Смелуйся, боярин! Димашка мой опять убил! Как убил? А песню? Губа падала, собака старожа жила! Боярин, я ведь видела, Тимошке теперь не отвертеться, я ведь видела, я в кустах хоронилась. Тимошка мой из окошка прыг и говорит, к Агафону Мельнику надо успеть, а сам убьет! К Агафону? Так это ж другую сторону. Это он, наверное, следы запутывает. У папа была собака старожа жила! Государь боярин, вот шел бы ты в опочивальню, а? А мне без песни скучно. У папа была собака старожа жила! Моя вода! Покажи мне быть! Не быть! Пусть седлают и скажут, записывай к этому, как его? Катафону Мельнику! Катафону Мельнику! Пристава! Пристава! На мельницу! Вперед! Мельницу окружить! Всех, кто там есть, мужик или баба, вязать и сюда тащить! Тащить! Вперед! Стой! Эту бабу с собой забрать! Бабу с собой забирать! Надимый! Да за что? Как сидеть в лесу? Вперед! Ну пойдем опочивание, а, ну пойдем. Там не бывал, но с покойничками дружбу вожу.
уж не погневайся. Ну, здравствуй, гость московский. Так ты меня знаешь? Не след тебе, государеву диаку, в чужой сад через тын лезть. Так ты это знаешь. Видал меня, что ли? Видал, как в Москву на облаке летал. Ну, сказывай, чего в воеводском саду высматривал? Государеву невесту, а не свою голубицу? Нет, без твоего покаяния помочь не смогу. Ай, люди тебе доносят. Или черти. Все едино. Не о государе я заботился, а о себе. Полюбил я красную девицу. Да сгинула она у меня прямо из-под рук. Даже имени своего не сказала. Проси, чего хочешь, колдун. Скажи только, где искать мне ее? Да, тут без вражбы не обойтись. А, да на! Зови свою бесовщину, пусть она тебя в уши нашепчет. А не забоишься? Я-то? Ты-то? Нет, не забоюсь. Ну, пойдем. Пойдем. Стой! Не дыши, с места не сходи. Шелохнешься? Пропал дед Юрий! Что ты имя мое знаешь? Молчи! Застонали! Что это? Видишь, как косточки убиенок разошлись! Цыть! Простынься! Затих. Эй! Не, кричи! Кто? Ну, Вестима, кто убиенный? Ты что? Откуда ему тут взяться убиенному-то? А вдруг и правда нечистая сила? Тьфу! Ты чего, колдун? Боязно. А будто бы знакомый голос. Неужто, Тимошка? Принимай! Я с бабами! Тимоха Скоморох из-под стражи бабами сбежал. Тьфу! Вся ворожба пропала. Сызнова начинать нужно. Ну, Агафон, окажется, на вороже лучше лучшего. Давай, веди их сюда, да не проговори, что я здесь. Заходите! Да не бойся ты мельника! Он хоть и похож на чучело. Мы здесь переждем, пока в монастыре по келье перины ворочать будут. Родимые! Ой, православные! Ой, не пережить мне этого ни в жизнь. Смерть ты захотел моей. Да что ты крикаешь, тетка, а? Смотри, придет час, не выйдешь от корыта, что другим покрыто. Какое еще корыто? Да гроб! Отсохнет твой. Ладно, я к ней посмотрю. Ну, попал я в женова. Выйди, старуха. А что я с ней делать-то буду? А чего хочешь, я тебе сейчас. Ох, не видали мы с тобой, горюшка. Ох, не видали. Ну, нянюшка, ну какой горюшка? Ой, вон хорошо-то как. Лес черный-черный, кругом будто сила нечистая. Аж сердце замирает, хорошо-то как. Да чего ж хорошего-то? Ой, утробушка-то пуста. Ой. Тимошка-то злодей! Меня прямо из-за щели вытащил! Чего? Чего-чего? Поужинать я не успела! Так пойдем! Накормлю! Ой, так а? И я с вами! Чем их ты накормишь? Еще руки-ноги от моего корма протянешь! Да чай православный! Кашей! Кашей из репы накормлю! Пойдем! Пойдем! Иди, нянюшка, я тут посижу. Подойду, да не оборотень я! Я хочу взять тебя в жены. Согласна?
Согласна. Слушай, ты скачи к погосту, там часовня. Мы будем ехать через мост. Ты меня выкради и обвенчайся эту часть часовни. Скачу. Скачи. Что это ты, девка? Колдун, да какие страсти-то у тебя на мельнице? Какие? Молодцы кучерявые обнимаются. Ой, натерпелась я! А что ж ты, боязливая, нас в окошко не кликнула? Ну, так я звала. Вы-то не слышали? А нянюшка там что моя, наужиналась? Ох, девка, без няньки отпускать тебя ну никак нельзя. Беды наживешь. Наживешь. Ой, колдун, напоил ты меня своим зельем. Я теперь ничего не боюсь. Дайте воды попоить. Пойдет баба в три ноги. Thank you.
государю что-то вписал? Писано. А как же быть? Нет ведь ее, на богомолье ушла. Ну, так и скажем, ушла на богомолье, откуда ее взять-то? Стало быть, Дарьюшку показывать не будут. Вот, князь, говорил я тебе, не надо было тебе воеводу чернить. Ах ты, кривая душа, так ты ж меня и научил же. Что ты, что ты? Как я могу в бочку ходить? Может, мне как отец родной. А я старый дурак, уши развесил, твои сплетни слушал, ты разносил. Ой, что делать, что делать, ума не приложу. Поклон тебе, государыня воеводская. Марфа-то и не глядит сюда. Ай, ты на нее не гляди. Можешь даже сходить плюнуть в нее. Слушаюсь, батюшка. Глянь, матушка, как Устинью-то вырядили. И из каких это достатков-то? Последнюю перину продали, на досках спялину продали. Я гляжу, и ты своих девок привел, не поленился. Как можно? Царский указ. Иным девкам на время лучше заборать, нежели на людях показывать. А то я тогда и четыре все перестарываю. Матушка! Смиряйтесь, сироты мои, везете без матери, что дорогу дороги. И вот всякая скотина щиплет. Здоров-то, старый! Вот смотрю я на тебя, Прасковья Федоровна. И что? Так и помрешь ты, а ума не наживешь. Не взыщи, дура-дура. Ты, княжина, чепевку свою гляди. Все ли она рябины белилами затерла? Не просвечивались? Да кто рябая? Это я рябая. Да ты себе сперва косу отрасти. Поживу свое, а и вырасти. Девкой-то! Ну, так бы и говорила твоя мать.
книга. Что тебе на мне глазишь-то вытаращила? Нос у нее больно хорош. Глаз-то княжеств. А захудали мы по причинам. А ведь прадед наш еще под Казанью. Не жужжи. Оборотись тыла. И коса длинная. Ну, с косой я и прям не знаю, вот что делать. Коса-то у нас княжеская, по полу волочится. А закудали мы по причинам. А ведь прадед наш... Да, молчи. Все? Ступай. Боярин, ну ты же еще не все смотрел. Ступай, ступай. Подьячий, ставь супротив ее два креста. И выпрекай дальше. Батюшка, а что эти два креста означают? Ну, во вторую голову воеводы Охлябина дочь Дарья. Только оной не имеется. На богомолье ушла. Как на богомолье? Кто позволил? Так, это же еще до указу. Пошла поклониться тверским чудотворцам. Дорога-то дальняя, отсюда до Киева, да обратно. Так а он говорит, тверским? Нет, матушка лучше знает. В Киев. В Киев. Ой, горе мне с вами. В Москве Киев это Киев, Тверь это Тверь. У вас то Тверь это Киев. Но Киев это Тверь. А я пропал. Ну, моя вода. Будет обидно. А после? Давай дальше. А в третью голову служивого Глебова четыре дочери. Да что ж тебе столько-то? Расстарался. Вот, боярин, выбирай любую. Вот Евдокия. Дуня. Вот Глафира. Глаша. Вот Лукерья. Ой! Вот Анфиса. Раньше закрой. Ну, давай, показывай нам Дуняшку. Вот уж тебе отпол. Нацатый пошел. Парочку закрой. Как квасок смородинный делай. Ой, да какая смородина, боясь, у них и саду-то нет. Я знаю, я сказать что ли. Замолчи, ты только что выступила. Лясать умеешь? Ого. Ляши. Пусть он твоей поступью полюбуется. Иди так, как я тебя...
тебя учила, были палы. Марка, пошли! Пусть боярин Маркуся сама научила. Рыка, давай! Голос тут бегуном-то вертит! Вот, где я? Где же ты, братец, пропадай? Службу-то царскую забыл? Ты что с тобой? Волки тебе рвали, что ли? Да хуже! Сторожевые служивые на Знаменском погосте. Я им сказываю, кто я такой, они не слушают. Вот злодей. Видишь, как обобрали за лохмотье. Всю ночь по лесу пеший плутал. Еле добрался. Ой, ну добрался и добрался. Бояре, а теперь давай мою девку досматривать. Слушай, я еще не досматриваю. Отбегните от меня эту бабу. Я вот, это что ж тебе творится? Свои же служивые, свои же грабят. Вот ты давеча приказал мне послать приставов на мельницу. Я их тотчас же послал, ну! На мельницу? Ах, да неужто? Пустите! Пустите! О, баба замутительница! Значит, сейчас воров приведут. Расправу... Будем расправу чинить. Будем расправу чинить. Везде воров! Везде! Не допущай их до боярина. Там девка твоя сеная, отдай ее мне. Чего хочешь, проси. Или выкраду я ее у тебя. Девка сеная? Нет, я ей покажу, как по ночам шастать. Не отпущай, все знают, каков я есть боярин. Ну послушай меня, послушай, что я тебе скажу. И слушай, нечего. Вести воров! Вести! Тимоха! Привела к тебе муженька-развратника, кобеля неумытого! Сосмеху помрешь, каких он себе плюхушек-то отыскал! Ты на, сукин ты сын, иди сюда! Боярин! Он же бабник, ну бабник же! Боярин! И охота тебе на гулящих баб глядеть, а? Охота. Нам с тобой со всеми, да, на гулящих баб глядеть охота. Ну, глядите, коли охота. На чужого мужа польстилась. Сейчас мы на тебя и полюбуемся. Матвеевна! Старуха, да? А все с синими девками по ночам шастаешь? Иди сюда, юродивая! Снимай мешок! Боярышня! Даша! Боярышня! Эх, дурак я, не скоморох! Стало быть, ты дочка воеводская. Истинно так? Дозволь, боярин! Не дозволю я. Воевод, это что ж тебе творится? Такую дочку от смотрину хоронил, ты знаешь, что тебе за это. Ой, да что ж ты, девка-то неучтивая, имени того боярина не поклонилась, а! И тебе, батюшка, поклон земной! Вот, боярин, почитай, 2 месяца родителя не видела. Мы-то с нянюшкой ехали! На мельницу заехали! Налетели там на нас идолы! Какие же идолы? Так вот и сговорились, и по рукам ударили. Правда?
батюшка. Правда, сынок. Нет, тебе ведомо, что я сирота. Без родителей рос. Сирота, сирота. Благословить-то меня некому. Так будь мне за место отца родного. Благослови, боярин. Свадьбу собираюсь. Благослови, боярин. Вон тебя батюшка и матушка просят. Где ж просят-то? Просят все, просят все. Ну ладно, так и быть. Я гостя, что ты ко мне здоровый, невредимый вернулся, справим твою свадьбу. Спасибо, боярин. Всего, а что я говорил? Дед-то здорово в девках разбирается. Боярин, дозволь тебя расцеловать-то. Это можно. А теперь давай мою девку досмотрим. Уйди, уйди, жестокая. Ни одна девка государеву невесты не гожа. Эх, сковорок одна-то гожа. Да и то просватана. Эх, Димоня, такую свадьбу устроить. Со всей земли сковороком соберу, покатится веселье по земле, каруселью!